Затеяли небольшую перестановку. Получилось, как обычно. Эх, мальчики, мальчики. Сказала им срочно исправлять ситуацию. Принялись за дело. Переделали полностью всю тумбу, убрали лишние стенки, зачислили ее и перекрасили. Она приобрела новый вид. Установили новые ножки. Вырезали специальные окошки и установили стильные сетки. Заказали механизм для поднятия телевизора, чтобы можно было в любой момент его поднять или опустить. Каким было мое удивление, как же круто получилось, я просто в шоке. Больше крутых идей в моем дизайн-блоге, ссылка в описании профиля.